Всем привет, ребята, с черных камней. Заказал себе 3D шнуры. Вот в этом магазине Fishing Secret. Я в нем все время заказываю всю расходку, всю эту штучки, дрючки для рыбалки. Вот там ну, дешевые цены. Ну, по крайней мере, доступнее как для меня. Вот, я уже, правда, распаковал, бы одной рукой было бы неудобно. Ну вот, покажу, коробка такая серьезно упаковалась серьезно вообще. О. Вот. И вот такие шнуры. То есть э, они вот это вот зеленое черное. Ну как бы это называются 3D-шнуры. То есть вот такие вот. Э, ну давай-то я. Они прям запакованы. Вони... Такой. Телофончик. И вот. Прям в пластмассовом боксе. Они. Вот. 300 метров 0.25 я взял для короба. Вот. Такие. їхні артикули. Ну, то есть, ну я думаю, будуть хороші. Стоя такий шнур 300 метрів, 194 гривні, если я не ошибаюсь, в цьому магазині. То есть там есть от 0,1 від ну, 0,10 до е, вроде 0,40 до 0,40 вроді би толщина шнура есть. фирма цього шнура. Вот. вот. 3 плюс 1. Ну, в общем, я дивився видосики. Мне показалось, что дуже красиво смотрится на самом на самой катушке на самой шпуле красиво смотрится так как оранжевая леска или оранжевый шнур красиво смотрится у меня будет на двух катушках оранжева леска 0,25 хочу попробовать. Не знаю, рискую. Так. Одні кажуть, что 0.25 хватит с головой для карпа там 5-7 кг. Если умно, его с фракционом работать, то хорошо будет. Одні кажуть, маловато 0.30-0.32 вообще была б классно. От, вона без пам'яті, там флюрік, щось там, ну, коротше, покрита в общем, леска. А на двох катушках буде от такий от 3D-шнур. У мене е, на річці вода темно-зелена, вона грязна, не, не, не чиста. Починається аж у верхов'ях. там за А що у верхов'ях ріки починається вже класна прозрачна вода. Туди, звісно, б класно було під 3D-леску. А тут очень мутна вода, я предполагаю, що цього шнура е, з головою фате цвет його, практично, як цвет води, от, то я думаю, він свою роль буде виконувати класно, як і по тяги, так і по незаметності в воді. Так что, все, всем спасибо. Вот, миньончик вам каже спасибо. Томми Джерри вас. Про залегать, отдыхать. Касатка, как всегда, моя на рыбалку. И мальчик с девочкой, которые целуются и говорят, все будет хорошо. Все, всем спасибо, всем до свидания.